смотреть, что ли, на нее, Танюш? Такое чувство, что здесь стоят резинки от неполноприводного-то. С такими выемками стояли на 2 ВД. Действительно, резина, а это, судя по всему, полиуретан. Они, скорее всего, меняли их. Вот это они и скрипят. Вроде одинаковые. Все? Видно детальку-то? Все? И машину, ребят, надо вывешивать на одну сторону. Не обязательно всю поднимать, как все пишут. Поднимайте машину на вывешенном состоянии. Меняйте. Можно одну сторону поднять и все. Вот вам пример живой. Да? Также, чтобы снять напряжение со стабилизатора поперечного, я поддомкрачиваю ступицу и стабилизатор откидываем.